При появлении технической неисправности водитель останавливает автомобиль на обочине дороги и принимает меры к ее устранению. Начальник технического замыкания выясняет характер неисправности и принимает решение о буксировке автомобиля или оказании помощи в устранении неисправности. Необходимый комплект запасных частей имеется в мастерской МТО АТ. Неисправность устранена. Отставший автомобиль, соблюдая меры безопасности, самостоятельно продолжает движение, догоняет колонну и занимает свое место в строю при ее остановке. Перед железнодорожным переездом с закрытым шлагбаумом колонна останавливается, не доезжая 5 метров до шлагбаума. После согласования с дежурным по переезду порядка движения колонны и принятия необходимых мер предосторожности, руководитель занятия подает команду на продолжение движения. Завершающий этап занятия – прибытие колонны в район сосредоточения, выбираемый для скрытого размещения войск при подготовке к дальнейшим действиям в соответствии с поставленной задачей и тактической обстановкой.